Станция Кленовый бульвар. Платформа справа. Однажды уйду, но хочется оставить после рисунки и семью, и дом наш возле. И чтобы на пути не сделать больно никому, пусть цветут сады. Я освещаю тьму. Небо и земля, Он их создал для покоя. Я дарю тебе близкое, живое. Небо и земля, Он их создал для покоя. Сохрани себе близкое, родное. Когда у тебя все хорошо, ты не задумываешься о том, что может что-то произойти. Это произошло абсолютно случайно. Вот уже жизнь как будто бы разделяется на до и после. И в этой больнице, на самом деле, что интересно, эта болезнь, она кажется такой далекой. И казалось бы, что с тобой этого вот вообще никогда не произойдет. Меня караулили, дежурили. Я не чувствовала, что я одинока. Определенная вера в врачей, в себя и осмысление своей жизни, переосмысление, оно срабатывает, что ты можешь излечиться, и это не приговор, это не финал. Это скорее это точка роста, и это только начало. И это только начало. Только начало. Небо и земля, Он их создал для покоя. Я дарю тебе близкое, живое. Небо и земля, Он их создал для покоя. Сохрани себе близкое, родное.